Моих на на подставе какого документа директор, российская армия вторглась на стопали, территорию Украины. Слухая. Все хорошо. Все, что идет в Европу, все идет против России. Ты вообще ты русский, получается, да? Ты русский немец. Что ты не на Енот. А. Это ты что ли? Напевно. Мы с тобой опять встретились. Я тебя не помню. А Я это тебе помню. Бывает. О чем мы с тобой говорили? Спе спе специально тему подбираешь, какой? Э э э колор такой и задний фон. Как дела у тебя? Я специально подбираю тему, колор и задний фон. Это как? А, ну, в смысле, чтобы ты запомнился. Я тебя запомню. А -а -а. Дела. Война идет на территории Украины, но мы захватываем территорию России, поэтому хорошо. Уже получше стало. А я из Донбасса. Бывает. Я-то я тоже там чего-то делал. Ну, то есть, это болезнь моя или как ты думаешь? А в чем именно? В том, как что ты... мнение? Скажи ну, мне, да давай сначала определимся Донбасс. и вспомним, кто виноват в войне, Россия или Украина? Конечно, Украина, террористы. А если на территории Донбасса, ты сказал, что ты из Донбасса, то что именно ты делаешь? То, что ты войну начал на территории Донбасса, да, это плохо. А, отклади методичку, как правильно, отложи или отклади. Ну, Иди, раз уж да. ты разговариваешь на русском языке... А ты хочешь, давай украинскую сполкуватись, не нема проблем. М можно с тобой договориться, чтобы... Я буду украинской говорить, давай, не питания. давай. Продолжай, будь ласка. Да. Да. Все. Ти Ми розпочав війну на території Донбасу. Скажи читаєш? мені, будь ласка, на підставі читаєш? чого? Слушай, я тоже могу прочитати. Що прочитати? Методичку. Ну читай методичку, я не знаю, про що ти. Я з тобою просто спілкували. А ти ж читаєш. Що я читаю? Поверни свою голову направо. Навіщо? Ти в мене тут? Ну, не читай. Ти в мене тут. В мене тут камера стоїть, а ти в мене тут. А тому я дивлюсь я на тоже. тебе. Да. Ну да. Да. Что да? В другую сторону. На Все. Ну не считай. Ну пожалуйста. Ну будем разговаривать или нет? Мы обмениваемся энергией. Давай. Или нет? Я вот так буду дивиться на тебя. Давай. кажи. Что я там читаю? Я правда не знаю. Ну да ладно. Все. Вот сейчас ты начал нормально разговаривать. Давай. Можно переговорить с тобой? А говори. Я слухаю тебя. – Як у тебе діла? Плохо. Але з того моменту, як ми зайшли на територію Курська, стало добре. І так далі. Як вот. здоров'я. Нічолі не Е, Ти окупант, і я не спілкуюсь з окупантами на тему моєго здоров'я чи ще щось. Це мої питання. Я, я про це питання спілкуюся зі своїми друзями. Ти мені не друг, ти окупанти орк. Ти мені не друг? Ти а мені я ні. з України. І що далі? Я не друг. Те, що ти з України, тебе не робить українцем. ти з, з України? Ще раз тобі кажу: те, що ти з України, тебе не робить українцем. Я з України. і що далі? Ти не українець. Но... А хто вам друзі? Українці, наприклад. А я українець Ти ні. Тебе а не а робить це українцем, якщо ти з України. Ти окупант. Ти все що завгодно, але ти не українець. Це стовідсотково. Я з України, я там родився. Ну то есть смотри, розсуждаємо про філософію, ні? Мені, мені не цікаво з тобою є, спілкуватися є, є. на тему філософії. Ми або смотри, з тобою спілкуємося на тему війни українців. та політики, або ти просто йдеш нахер, тому що мені не цікаво втрачати час. Ти боїшся мене? Філософія це така наука, которую ти можеш ти, ти, ти видно. Ты испугался и рішил сама не разговаривать. В чому я я злякався, скажи мені. Ну, то есть, ти просто зараз съезжаешь з теми. В чому смотри... я можу злякатися? Філософію я можу злякатися. Як стати українцем? У тебе, uh, ти можеш мені підказати? Скажи мені, будь ласка, на підставі чого Росія вторглась на територію України? Методичку ти запомнив, я зрозумів. Як стати українцем? На підставі чого. То є, смотри, я українець. На підставі я Но тобі я даю не ще не одну та... можливість. Якщо ти мені не відповідаєш, я тебе на Ну я, я не, не я не, не збираюся украинець. з тобою втрачати час, ще раз тобі кажу. А, а почему я не такий українець? Ти можеш мені об'яснити? Тому що ти котрий розпочав війну на території України із-котри погибла дуже велика кількість людей на території України. Тому ти не українець. На твоїх руках кров дітей, Но жінок, твої, батьків, твої, котрі загинули твої, зараз Твоє цій мнение. Це не моя, коли, не моя особиста думка. Це думка усіх, хто зараз знаходиться зі мною в цьому саді на цій трансляції. Вони всі це чують, і кожен з них так вважає. Ви угрожали моїм дітям, угрожали моїй сім'ї. Я тобі задав запитання: якщо ти зараз на нього не відповідаєш, ти йдеш <звук> втрачати з тобою час. На росунок, підставі якого документа диві. російська армія Я вторглась на територію України Было Слухаю. Все хорошо. Дорогу и за російським это... військовим кораблем Этот... знайдеш. Пішов. Здрасте. Зачем общаетесь? Ти блогер, да? Ні мама запрещає що ти сказав Ні да й дальше що Мама запрещає Мама запрещает. Ясно. Не знаю, тебе видней. Ну, давай, давай, ну, давай, рассказывай. Кто виноват в войне Россия или Украина? Оба. В чем виновата Украина? Не, в чем виновата Россия? Все делают деньги. Ага. И Украина делает деньги. Ты смеешься? Я спрашиваю. Конечно делают деньги. Конечно. А какие деньги Украина делала в 2014 году, когда Россия напала? Деньги колоссальные делаются. Например, приведи пример. Ну, можно даже... Вот, находишься в Украине, наверное, да, я надеюсь. Так, приведи пример. Какая разница, где я находился? Это не имеет вообще никакого значения. Ну, смотри. Например, то, что э, все воруется. Да? Нет? Что Нет все воруется? Такого Нет такого понятия, все воруется конкретику говори какую-то, будем обсуждать. Конкретный какой-то случай, когда куда-то пришло, хорошо, какая-то поставка оружия должна была быть, она, блядь, не дошла, например. Куда? Или поставка какая-то какой-то гуманитарки, и она не дошла, например. Воруют ли гуманитарку, да, в больших количествах нет. В больших количествах нет. Ладно, в любом случае. Ну, воруют, никто ж не спорит. Есть у нас такие территории Украины, да, которые воруют. Так Никто воруют, не много спорит воруют с этим, воруют, конечно. Много воруют. Как и на территории Германии воруют. На территории воруют. Польши воруют. Хорошо. На территории Италии, Испании, на территории любого государства, mm -hmm. абсолютно любого, воруют. А во время войны, к сожалению, воруют mm -hmm. больше. Это факт. Mm -hmm. Но началась война, то не от того, что они захотели воровать что-то. Воровать это обычно последствия чего-то. Вот они начали воровать больше, потому что началась война. Начали воровать, потому что почему я не ворую? Потому что у тебя нету этой кормушки. Ты думаешь, у нас на территории Украины прям каждый может воровать? Нет. Те, кто имеет доступ до этого, они воруют, конечно. Как и на территории, я тебе говорю, твоей же Германии. Тоже имеют к этому доступ Ладно, и воруют. Я тебе скажу так, в любом случае. Я нет, хочу, чтобы был мир на земле. Нет, ты мне скажи, в чем виновата Украина. А вы, и патриоты просто а -а -а. Бы уже либо думались, или... Ты патриоты ну, должны с... одуматься, или вы. Ну, человек сидит там, енот, какой-то, блогер, карта Украины. Ну, я не знаю. что то не на фронте, скажи. А ты мне скажи, ты вообще ты русский, получается, да? Ты да, русский немец. Что ты не на фронте? А тебя это не должно. Большие города. Ой, да, что у вас за привычка сразу переходить на, на личность? Ты русский а это правильный, нормальный вопрос. Он логичный. Нет, это не Он нормальный. Это, вопрос, это вопрос у человека, Ты который сидишь? обосрался и у которого нет аргументации. Они все время переходят Ты на сидишь? личность Там для не того, чтобы попытаться каким-то образом. Мы с тобой Но общаемся на тему... Все. Завали, завали свой пер... Слушай то, что я тебе говорю. Я тебе задал вопрос по поводу того, кто виноват. Ты мне начал нести какую-то дичь в сратую и ответить мне, я тебе микрофон выключил, я тебя не слышу. Иди. Ладно, понятно, он не остановится. Дорогу за русским военным кораблем найдешь? Иди. О чем общаетесь? Просто так. Просто так? Да. Военная политика еще, адекватных ага. людей, которые Боже могут спокойно разговаривать без мата, без... Отлично. Кто виноват в войне, Россия или Украина? Оба. В чем виновата Россия? И Россия, я же сказал, обе стороны Ну а Россия конкретно в чем виновата? Что она сделала? Россия виновата? Ну, да. Да. Ну, чуть-чуть а -а -а -а. не дотерпел. И все. А, Украина, а Украина в чем виновата? А, подождите. А чуть-чуть не дотерпел что? Что не дотерпел чуть-чуть. Надо было недельку две подождать. Для чего? Что должно а было подожди? И попросить, все-таки сесть а а а за стол переговоров. Они же понимаете, будь конфликт решают. Так Россия, получается, виновата в том, что она напала. Россия, получается, виновата в том, что она напала? Россия виновата в том, что она поздно начала защищаться и поздно начала это. Защищаться само, надо было начала. Она защищаться начала? Да. На нее напали? Сейчас защищаются. Не, на нее напали или нет? Кто на нее напал? На нее? Ну да. Все, что идет с Европы, все идет против России. Дед, я... выпей уже таблетки. Ну то понятно, Россия войну начала. Мы и против, и против Украины. Еще раз, она войну начала. Естественно, что сейчас идет с Европы против она нее. Она войну не начала. А что она начала? Я говорю, начали войну политики. Какие политики? Которые Какого не смогли Украина какому и Россия. Ага. А, а о чем должна была Украина договариваться? А прийти, а прийти к какому-то одному это... мнению. Нормальному какому? А не какому? на Донбассе, не заворачиваться Не, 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 какому Все. мнению? Какое мнение должно было быть построено между Россией и Украиной? Например, по вопросу дозавод. Крыма. Например, по вопросу Крыма расскажите мне, пожалуйста, какое мнение должно быть у Украины и России? Заключить договор. О чем? чем? Нету и... натовским кораблей в Черном море. А они там были когда-то? Если не будет Крыма у России, будут натовские корабли. А Черном почему море? Крым должен быть российский? Потому, что база... Я спрашиваю еще раз, о чем нам надо было договориться? Не, ваш ответ какой-то непонятный. О чем нам надо было договариваться в 2014 году? Вроде как Россия просто напала. Ну, без каких-либо предупреждений, Россия, переговоров. Ну, подождите, у нас с вами разница в чем? В чем? Что вы блогер. Ага. Вы блогер. Да. Вы Вычерпываете информацию вы с интернета, новостей, а -а -а. со всего, правильно? А вы откуда? От собаки, спрашиваете, которая там бегает рядом? Нет, почему? почему? Ну зачем это? А я катаюсь почему? по Нет. Украине, по России. По, в И каком городе Украины вы были? Начиная в от Крыма. Угу. Какой город Крыма вы были? И заканчивая На Бердянском. Какой город Крыма вы были? В Артемовке, Артемовке был. Артемовск? В Крыму? Не Артемовск, Армянск. Армянск. а, в Армянске. В Армянске были. А, в Армянске скажите, был. пожалуйста, в в, был. вы заехали на кольцо в Армянске, чтобы поехать в центр города. Вы, вы с какой стороны заехали в Армянск? Я заезжал с Крымского моста. С Крымского моста. Каким образом вы до Армянска доехали, я же спрашиваю? Вы знаете, где Армянский, и ну, а где я Крымский сказал, мост? Я, весь, я, весь, я, я вот спрашиваю, вы знаете, Украины. где Армянский, и где Крымский мост вообще? Знаю, конечно. Где, где? Вы меня сейчас хотите подводить на незнание карты Украины? Я хочу узнать, вы были в Армянске когда-нибудь или нет? Был да. я в Армянске. Там Но... очень Но... хорошая кафе на выезде с Армянска. Фу Фу вкусное. И хорошо и вкусно кормим. Как, как, на которые... как называется и где находишься? Как называется и где которые... находишься? Если на выезде Ой, с Армянска, давайте. На выезде с Армянска армянск в сторону Крымского в сторону... моста. Что значит в вашем Что понимании в «сторону участие? Крымского моста»? Выезда из Армянска в сторону Крымского моста – нет. Это я вам точно говорю? Как а это, это нет? нет? Вот так вот. А а куда так он -то? есть только наоборот. Он есть в сторону Симферополя, а потом вы поворачиваете налево и едете в сторону Крымского моста. Но из Армянского а вы, а... вы едете по Симферопольской трассе. В сторону Симферополя. В сторону Симферополя, правильно. Ну, а какое, какая здесь сторона Крымского моста? На, На Керчь я выхожу по, по, по другой дороге через Армянск. Армян. Итак, завис. А на сегодня все. С вас лайк, подписка и не забывайте делиться этим видео. Слава Украине, слава нашим героям.